Ром, он в принципе, он проехал, может быть там что-то и моргало, но он э, пешеходов не было, на... ну, поняли, мы, вот, мы проехали до белорусских дверей, мы с вокзала. Ну, они плохо. Они... Пожалуйста, не Нет. надо выражаться, не стоит брани в общественном месте, ведите себя нормально. Как вы месте? Вы, а вы, вы, вы откуда а вообще? Вы откуда видеться? вы вообще? Ведите себя где нормально, вас, адекватно себя ведите вам их предъявлять не обязан. Кроме Кто своего, не кроме своего <связать> удостоверения, не стояли? обязан, не обязан. Скажите, почему и а что а что почему вы на зеленый не проехали? Почему вы не проехали а а обычно на, на да да проехали? раньше. Да да так давайте, говорю, повесим что-то другое. А что в них обозначения никакого нет? Ну, это новая полиция, чисто мигалка. У нас же сейчас модно ездить либо полоски и герб какой-то, а что за служба, непонятно которые установлены. Они что, стояли? А? стояли? А? Они стояли? вы, они же не имеют права сейчас стоять. Николай Николаевич, да. А Майк, у нас автомобили лично. Нормально. Да. Да. домой залезьте до меня, сейчас снимите. Вы меня приводите. Водитель снял а? Я, я могу... вам рассказываю. Этот планшет у нас выдан официально нашим государством. Сейчас мое дежурная часть. Видно, где я нахожусь. Почему я тут нахожусь? Это все тут фиксируют. Но, в, закон... это, в законе это не инстанция. Вы... У вас нет планшета. В законе же нет планшета. В законе о полиции написано, что а... мы имеем право использовать не, любые... Вообще-то, откройте прав, Закон о полиции не, любой, откройте. ...шляху на забороняющий сигнал светлофору «Червоный», чем порушил пункт 873, проложенник «Украина». До Шаламова Микола Миколаевича застосувати административное стягивание у увы штрафу 425 гривен. В 425 в разину с платежьи, Шалавы, Миколы Миколаевича. У 15 суток. Вы ну, срок, 15 обычно, суток, так. да, вы будете платить 850 гривен. Поэтому, пожалуйста, это за то, что я вас ознакомил, подпись, это за копию постановления. Что непонятно, спрашивают, я вам все объясню. Вы ну, руководством скажите, чтобы машина была полностью оборудована. Да мы не против.